Всем привет, с вами я Тандер. Сегодня я вам хочу показать замечательный механизм, который добавляет нам в дом уютный камин. Так, как мы тут видим, тут ничего нету. Так, сделаю так, чтобы было покрасивее. Как только мы нажмем на этот рычаг, сразу включится. Так, при повторном нажимании камин отключится. Так. Теперь покажу, как я его сделал. Сделал я его при помощи мода. И этот мод я скачал при помощи моего друга Нео Гранта. Ссылка будет в описании на его канал. И вот такая схема. Тут такие получаются повторители. Redstone схема идет к этим раздатчикам и поршням. Поршни я сделал липкие. Так, вот так они выглядят. Конечно, мод не официальный, но поиграть с ним очень весело. Так, вот такой каминчик, можно посидеть, пережить ночку. Потом закрываем, нормально все становится, темнеет. Ну, можно, конечно же, его еще украсить, как хотите, ребят. Так, опять включаем. Вот такой камин. Кому понравилась идея, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока!